Здравствуйте, мои уважаемые спонсоры. Не устаю вас благодарить за поддержку моего YouTube-канала. Спасибо. Сегодня я подготовила для вас тему «Аргументируя болью». В пятничном видео я уже говорила про то, что когда нам другой человек предъявляет свою боль, то он фактически бессознательно объявляет нас агрессором. То есть тот, кому болит, он страдает, он мученик. Тот, из-за кого мне болит, агрессор, плохой и неправильный. Поэтому, когда вы предъявляете другому боль, претензию про то, что вас ранят, вы должны понимать, что вы встретитесь с абсолютно естественным отпором, который прошит глубоко в бессознательном другого человека. И поэтому формулировка «ты причиняешь мне боль», она, не обязательно она такая конкретна, но если в вашей формулировке содержится такой посыл, то вы должны понимать последствия реакции другого на вас. Я хотела бы, чтобы мы сейчас с вами смоделировали ситуацию, когда кто-то причиняет боль нам, то есть мы от действий другого ощущаем боль, и напротив, когда наши действия ранят другого человека. Вот вспомните какие-то жизненные ситуации, которые действительно с вами были, и попробуйте побыть тем, кто причиняет боль, то есть другой мог бы вам вполне предъявить эту претензию, и побыть тем, кому причиняет боль. И вспомните, как вы себя ощущаете. Вот вам предъявляет обвинение в боли. В этот момент появляется стыд, появляется ощущение плохости. Конечно, нам бы хотелось быть тем человеком, который никогда никому не причиняет боль. Или же причиняет боль только неправильным людям. И когда нам кто-то из близких говорит, что мы причиняем боль, мы чувствуем себя отвратительно. Но когда мы тот, кому причинили боль, и мы про это говорим, то мы в этой роли болезного ощущаем себя хорошо. Мы там точно не плохие, мы там страдаем, и наше страдание, оно такое праведное. Это другой плохой, и я из этой позиции страдающего могу или же простить его, или терпеть его, или же, сдерживая слезы, говорить с ним о том, как он причиняет боль, понимать и принимать этого несовершенного человека. Видите, в состоянии страдающего много такого даже высокомерия, когда я как будто лучше, чем этот неправильный другой. И в идеале, на мой взгляд, на мой субъективный взгляд, необходимо мыслящему человеку вообще отказаться от предъявления боли как аргумента. Вот давайте я вам приведу несколько примеров. Например, муж говорит жене: «Уволься. Ты причиняешь мне боль тем, что ты работаешь, и ты мало бываешь дома, и мало занимаешься семьей. Мне больно от того, что ты работающая женщина». Или же женщина говорит мужу: «Ты причиняешь мне боль тем, что ты не хочешь со мной заниматься сексом, и поэтому мне надо же как-то снимать эту боль. У меня появился любовник». То есть, видите, в этих двух примерах мы понимаем, что боль как аргумент абсолютно манипулятивна. То есть как будто другому говорят: если мне больно, ты должен пожертвовать собой. Моя боль священна. Обслужи мою боль. И вот это восприятие
происходящего не по-моему, как ранящего, как причиняющего боль, открывает нам пространство, в котором я нахожусь в центре Вселенной, а вся Вселенная — это нечто обслуживающее. И если мне больно, то ей надо поменяться, она неправильная. То есть мы видим здесь эгоцентризм, запертость в себе. И вот в этом я-центрировании я главный действующий персонаж, я смысл, я ядро этого мировоздания. Для того, чтобы выйти из состояния жертвы, потому что состояние жертвы — это не только про страдание. Вот когда я не эгоцентрирована, то у меня однозначно становится меньше боли, потому что если мир мне не должен, если я не воспринимаю себя как главный действующий персонаж, если я понимаю, что у других людей есть свои потребности, то у меня как будто боли становится меньше. То есть это не ранит меня, потому что у меня есть понимание. Но помимо этого, отказ от общения аргументами болезненными — это еще и снижение агрессивности. Я во многих видео говорила о том, что жертва агрессивна. Когда нам больно, у нас как будто появляется право наказать обидчика, быть жестоким, нетерпеливым по отношению к нему. То есть жертва, она всегда озлобленная жертва. Или страдающая, или озлобленная, причем страдание в озлобленность переходит мгновенно. И вот эта вся агрессия, ярость, которая мне была запрещена, если я не страдаю, становится разрешенной, если я страдаю. То есть фактически, когда мы с вами уходим от боли как аргумента, то мы работаем одновременно с меньшей болезненностью в отношениях с миром и с меньшей собственной агрессивностью. Давайте попробуем разобрать на простом примере. Представим, что вы общаетесь с каким-то человеком, вы что-то рассказываете, и он в этот момент встревает в ваш рассказ. И вы ощущаете боль. То есть боль от того, что вы не важны, вас не слушают, вас перебили, вам не дали сделать то, что вы хотите. И если я обращаюсь к своей боли как к аргументу, то я тут же буду нападать на своего собеседника или же сдерживать это нападение, или сдерживать свою агрессию и свои страдания. И если я скажу ему: вы раните меня тем, что вы перебиваете, то я в этот момент и стану жертвой, назначу у агрессора, а дальше уже как повернется. Другой человек может начать оправдываться, но он нам не простит то, что мы сделали его агрессором. Это запоминается, то есть это где-то будет у него внутри. Или же он будет оправдываться, извиняться, то есть фактически это принуждение его унизиться, чтобы он признал свою неправоту, чтобы он оправдался перед нами за свою неправоту, попросил у нас прощения. И когда человек заперт в себе, когда он находится на первоначальных этапах эволюции, он не может даже по-другому помыслить, как ему сказать. Когда же человек думающий, он на перебивание, например, скажет: «Мне важно рассказать», или «Я хочу закончить мысль». Но здесь тоже важен тон, потому что если это меня ранит, то я буду болезненно говорить: «Мне важно это закончить». Можно сказать спокойным тоном: «Мне важно завершить свой рассказ». Видите, как это отличается? «Мне важно договорить» спокойным тоном от «вы меня раните тем, что перебиваете». Это неуважение.
Вот этих две простых формулировки на самом деле два абсолютно разных мира, находящихся в абсолютно иных пространствах. И в момент, когда вот это другое, это я, а это наше общение, три объекта. В тот момент, когда человек меня перебивает, я вспыхнула эмоциями, и если я не смогу опять войти в равновесное положение, где и я, и другой мы равны, и для меня важно общение, то я уже начинаю обслуживать только свое «я», только свое больное самолюбие. И вот это вот раздувание, наполнение эмоциональности, то есть если я не выйду из этой эгоцентричности, то я могу создать конфликтную ситуацию. Я даже не призываю вас заботиться о том, чтобы меньше было конфликтов и агрессивности. Тут даже скорее это забота о себе, потому что человек, который сосредоточен на своей боли, аргументирует свою боль, он не сможет общаться с людьми. Он будет токсичным для них. Так что я надеюсь, что я смогла показать вам вашу выгоду личную в том, чтобы не опираться на боль и не аргументировать болью, а пытаться искать иные формулировки и иной взгляд на ситуацию. Я хочу вас пригласить на вебинар «Обесценивание и безоценочность». На этом вебинаре мы с вами будем тренироваться делать вот такие штуки, когда мы можем безоценочно смотреть на ситуацию. Это будет значительно уменьшать наше эмоционирование, значит, позволит нам иметь доступ к собственному интеллекту и находить решения, попадая в проблемные ситуации. Я с вами прощаюсь. До встречи.